Всем привет! На днях мне написал знакомый и спросил, как мне быстро и просто создавать свои сферические камины в программе SketchUp и демонстрировать заказчику. И я вас научу сегодня делать это двумя способами. Один способ легкий для девочек, а другой для настоящих мужиков. Поехали! Запускаем SketchUp. Запускаем SketchUp. Теперь посмотрим на камин. Значит, у нас есть основание 535 в диаметре, это где-то 265,5 в радиусе, и высота 65. Поехали. Выбираем окружность и количество сегментов оставляем 24. Ставим первую точку. Направление радиуса строго вдоль основной оси и вводим 265,5. Есть. Дальше инструментом прямоугольник 1, 2. Произвольно рисую по высоте 1. И высота домасштабирую 65 миллиметров. Есть. Если обратимся снова к изображению, в диаметре 300 у нас идет дальше стойка. Рисую 150 в радиусе. Есть. И где-то посередине сделаем вот так. Удаляем лишнее. И путь, команда профиль. Но прежде чем сделаем это, дорисуем вот 220. Можно сразу. 1, 220. Стрелка вправо. 2. Есть. Путь, команда, профиль. Итак, готово. Дорисовываем по нижнему краю край, чтобы получить замкнутую грань. Так, после этого группируем. Создать группу. Чтобы построить сферу и натянуть на нее текстуру, воспользуемся приложением. Ссылку на приложение я оставлю под описанием к видео. Называется приложение Textured Sphere. Выбираем команду. Первым делом пишем имя группы, которая будет строиться. Это будет Fireplace, допустим, камин. Радиус. Смотрим на изображение. Радиус у нас 850, это 425. 425. Что будем окрашивать? Фронтальную часть, заднюю часть или обе части? Будем окрашивать обе части. И нажимаем ОК. И указываем путь к изображению орнамента. 1. После небольшой паузы у нас строится сфера. Необходимо выбрать группу, указать смягчить компланарные и указать угол сглаживания, чтобы все, и поставить на стойку. Я включаю режим монохромный, включаю вид скрытая фигура, чтобы можно было видеть, и перемещаю стрелка вверх. Вот так. И здесь стрелка вверх и до конца вот так. Готово. Возвращаюсь в режим затенения с текстурами. Вид скрытая геометрия выключаю. Захожу в материалы, раскрываю рубрику металл. Выбираю какой-нибудь металлический оттенок. Применяю. Редактировать. Чуть-чуть делаю его темным. Отлично. Так, в целом мы уже сделали полностью камин, теперь наведем красоту. Добавим пламя. Я захожу в Google. Так, добавим пламя. Итак, добавим пламя. Я захожу в Google и ввожу Flame. Картинки. Инструменты цвет. Прозрачные.
и ищем подходящее пламя. Например, так, инструменты, размер, еще большие добавим. Угу. Вот сгодится. Сохраняем изображение на рабочий стол. Называем его Flame. Также нам понадобится изображение градиента. Градиент. Flame градиент. Любого размера. Так, у нас размер. Так, цвета. Потемнее. Во, отлично. Вот этот градиент нам сгодится. Сохранить изображение как на рабочий стол. Это Flame градиент. Градиент. Есть. Возвращаемся в SketchUp. Итак, если мы откроем материалы в домике, мы увидим наш материал, который называется Fireplace. Значит, я сейчас вырежу свою фигуру, а этот материал назову Front или Back, задняя часть. Back. Есть. Как только изменить ставить на место, я вставлю свой объект, у меня создастся второй материал, я его назову Front. Front. Теперь я выделяю поверхность. Обратите внимание, в окне данные объекта я вижу материал, который применяется в фронтальной части, и материал, который применяется в задней части. Вот мне нужно материал задней части изменить на материал под названием Back. Выбираем ОК. Теперь материал с названием Back я могу редактировать изображение текстуры во внешнем редакторе, а именно, пусть это будет Photoshop. Так, открыть с помощью Photoshop. Есть. Открываем. Значит, сейчас загружаем «Открыть» наш Flame. Есть. И переносим вот так. Здесь мы его поворачиваем и растягиваем. Вот так. Так как изображение не очень хорошего качества, дополнительно мы еще фильтр размытия. Размытие по Гауссу. И размоем достаточно. Окей. Удерживая клавишу Ctrl, я делаю щелчок мыши по слою. Выбираю слой градиент, копирую и Ctrl-V вставляю. Лишние слои удаляю, оставляю только вот такой градиент. После этого я закрываю файл и сохраняю. И у нас происходит изменение. Вот так. Теперь нанесем градиент. Не градиент, изменим материал у нашей фронтальной части. Немножко сделаем ее серой, чуть-чуть, так как черный у нас сильно сгодится. Не забывайте поставить отметку цветность, чтобы вот так. Чуть-чуть совсем. Чуть-чуть. Потому что черный цвет в SketchUp смотрится как черная дыра такая. Вот так. Вот это уже хорошо. Теперь пламя у нас будет. Я инструментом рулетка, стрелка вверх. Укажу где-то высоту, пусть будет на расстоянии 500. Там у нас будет направляющая точка, вот она. И файл импорт. Я указываю путь к все поддерживаемые типы изображений. Буду использовать как изображение. Выбираю Flame, пламя, импорт. Раз. И расстояние у нас будет где-нибудь 500 миллиметров.
Можно чуть-чуть побольше даже. Ну, это вот так. Теперь я создаю компонент, но я не могу создать компонент из одного объекта, поэтому я дорисовываю какую-нибудь линию, выбираю линию и изображение, создать компонент, называю его flame, пламя. Задать оси компонентов 1, 2, 3. Всегда камере замените выбранный компонентом, кнопка «Создать». Я удаляю теперь линию и удаляя наше пламя, открываю окно компоненты и из домика ставлю прямо вот направляющую точку. Включу. Клавиша K позволит мне включить задние края, чтобы я мог указать. Клавиша K выключаю. Вот так теперь у нас выглядит пламя в камине. Вот обратите внимание, вот это красота. Вид тени. Включаю тени. Можно сделать следующее. Зайти внутрь, выбрать грань, выбрать данные объекта и выключить не создавать тени и не принимать эти тени. Так, чтобы внутренние грани были свободны от каких-либо посторонних теней. То есть, например, чтобы Лайсан нашей точнее Стейси ее зовут, не перекрывала своим силуэтом наш камин. Вот обратите внимание. То есть только внутренние грани мы это сделали. Есть. Так, ну в целом камин готов. Теперь я могу создать из него компонент. Задать оси компонента и указываю, не меняя вида, включая каркас, задаю ось компонента 1, 2, 3 и называю его Fireplace. Place. Выравнивания нет. Кнопка «Создать». Выключаю. Так, все. Теперь я могу сохранить картинку, как и указать, допустим, на рабочий стол. Теперь можно проверить, как работает, как выглядит наш камин где-нибудь в ландшафте, например. Открываем модель какую-нибудь заранее подготовленную, удаляю вот этот светильник, на место него я ставлю камин. Раз, я указываю тип файла skp и 2 и импорт. Вот так. Ну, друзья мои, посмотрите, как это выглядит. Очень красиво. Ну а теперь второй способ. Как я уже говорил, он посложнее. Файл создать новый. Значит, наша задача нанести не текстуру, а построить именно трехмерный объект с нашим силуэтом нашего орнамента. Да, для этого у нас есть автокадовский чертеж. Значит, сейчас я удалю все материалы. Удалить все. Есть. Я удалю сферу, которая имеет слишком много количества сегментов, да, и построю новую. Теперь стрелка вверх. Количество. Так, 24 вдоль красной оси. Стрелка вправо. Раз. Радиус у нас будет 425. Так, путь. Команда профиль. Есть. Сферу, которая у нас осталась, окружность внутри, мы удаляем. Она нам не нужна. Есть. Удалили. Так, создаем группу. Создать группу. Заходим внутрь группы, скрываем остальную часть модели. Мне нужно добавить небольшой контур вокруг. Посмотрите. Раз, два. Направление радиуса строго вдоль оси. Где-то вот посередине. Вот так. Есть. Я создаю из этого группу и проецирую на эту группу вот этот элемент с помощью панели инструментов песочница, команда Drape и раз. Вот мы сделали контур и сверху, и снизу. Теперь я вот эту часть удаляю аккуратно и аккуратно удаляю вон ту часть. Значит, мне важно оставить только половину, поэтому я удаляю ровно половинку.
Здесь раз, два, три. Нам, друзья, нужна вот эта была полусфера для того, чтобы на нее спроецировать автокадовский чертеж. Так, мы сейчас этот чертеж импортируем, открываем новый SketchUp и заранее подготовим. Есть. Итак, файл import. Указываем тип файлов DWG. Указываю путь к файлу тайга DWG. Кстати, ниже в описании под видео будет ссылка на материалы, чтобы вы могли потренироваться. Значит, параметры, так как, скорее всего, очень это подробно выполненный чертеж, там огромное количество точек, лучше взять метры на всякий случай, чтобы края, которые там присутствовали, получились чуть больше 1 мм, потому что SketchUp не очень хорошо работает с очень маленькими объектами, которые особенно меньше 1 мм. Так, выбираем метры, все пункты здесь пропускаем, они ни на что пока в данном случае не влияют, и закрыть. Вот мы видим с вами нашу Стейси и видим чертеж из автокада. Если я в настройках в окне стиля редактировать, в настройках края включу конечные точки, мы увидим, из чего состоит наш чертеж. Это огромное количество этих точек. Нам с вами нужно оптимизировать количество сегментов. Сделаем мы это с помощью приложения, оно называется H-Tools. Ссылку на приложение я оставлю под видео в описании. Первым делом я проинспектирую все наши края на разрывы. То есть я выбираю все края, выбираю Inspect. И вижу, вот такие точки появляются, что там присутствует разрыв. Двойным щелчком раз-два. Я раз-два замыкаю разрыв. Раз-два. Раз-два. Замыкаю разрыв. Все, у нас теперь контуры все сомкнуты. А теперь упрощаем кривую. По-прежнему, выбрав объект, выбираем команду Simplify Curves и вводим количество расстояния отступа. Да? Допустим, оптимально при таком, пусть будет, давайте приблизим сперва, да, чтобы посмотреть, как сильно изменится наше изображение после оптимизации. Пусть это будет 150. Окей. Обратите внимание, было 21 666 краев, теперь 18 979 мы удалили. Так, волки у нас по-прежнему похожи на волков. Я думаю, что для SketchUp этого будет достаточно. Теперь выберем вместо 21 тысячи у нас всего лишь 2600. То есть практически в 10 раз мы оптимизировали наши контуры. Теперь нам нужно получить грань. Будем пользоваться приложением ItHeal. Ссылка на него в описании. Кстати, его разработал Афанасий Фонтон. Вот, у него собственный канал, так и называется, ItHeal. Вы можете его, кстати, поздравить. У него на той неделе родился сын. Вот, так что напишите в комментариях. Антон, поздравляю. Значит, это приложение позволит у замкнутого края в одной плоскости обнаружить грань. То есть вот мы эту грань обнаружили. Теперь выделяем все и двойным щелчком с нажатой клавишей Shift снимаем выделение с грани и с края, удаляем лишнее. А вот что у нас получается. Выходим. Так, теперь оптимизируем наше изображение. Пусть оно будет по размеру. Нам нужно его оптимизировать. Для того, чтобы оптимизировать, нужно узнать ширину. А ширина у нас 850. 850 это только одной стороны, да? Значит, 1900 у нас. Я беру рулетку. Удар по клавише Ctrl. Раз, два. И ввожу 1900. Enter. Изменили размер. И есть. Теперь мне нужно поделить ровно на две части.
Воспользуюсь инструментом, который находится на песочнице. Вот он. Я выбираю край, выбираю drape и выбираю группу. Линию удаляем, мы четко спроецировали на грани. Теперь я выделяю все. Обратите внимание, выделить нужно все, не забыть вот эти вот элементы с нажатой клавишей Ctrl. Я выделяю раз. Не забудьте вот еще. Так, и создать группу. Создали группу, вырезаем эту группу из этой группы и изменить, ставить на место. То есть у нас получается вот группа, и вот эта группа, все здесь совпадает. Отлично. Со сферой проверяем, что это у нас просто группа, поэтому я ее разъединяю. Так, скрыть необходимо лишние объекты. Сделаю это с помощью слоев. Создам слой, назову слой Hide. Все посторонние объекты я отправлю в этот слой через данные объекта и выключу этот слой. Есть. Теперь проверю, что внутри группы только у нас поверхность. Перевернуть грани. Перевернуть грани. Отлично. И нарисую изобразительное поле, куда я буду проецировать свой орнамент. Перевернуть грани. Создаю из этого группу. Так. И мне нужно указать линиями. Указываю точку. Раз, два. Раз, два. То есть линии указываем. То есть аккуратно, да, именно в конечную точку. Вот, обратите внимание, максимально точно надо привязываться. То есть мы будем размещать на изобразительном поле наш орнамент, и он будет проецироваться на сферу. То есть таким образом мы показываем, как вот край нашей группы, грани в группе, будет натягиваться или располагаться на по этой дуге. Значит, вот эти два края мы также превращаем в группу. У нас получается 3 группы. Раз, два и 3. Их мы еще группируем. Выбираем падающее меню расширения Flowify и Impose Grid. Есть. Мы получили с вами сетку. Теперь идем в наш файл с орнаментом. Так. Проверяем. Очень странным образом у нас выделился, поэтому удаляю все лишнее. Угу. Это тоже лишнее. Есть. Лучше их сейчас вместе соединить. Вот так. Чтобы их вместе. Не совсем ясно, почему у нас есть неточности по группам. Проверим. Видите, обратите внимание, здесь 1С. В настройках цвет по оси. Проверяем. Да, у нас все по оси, и по идее не должно быть лишних объектов. Поэтому мы их... Ага, вот обнаружили здесь. Все, по идее сейчас должно быть все гладко. Они должны быть абсолютно одинаковые, чтобы у нас все совпало. То есть выделяете два объекта, я вижу, что все. И один, и второй. Угу. Так, все абсолютно, все точно. Копирую. Вставляю. Разворачиваю. Вот так. Перемещаю. Вот так. Инструментом масштаб довожу. Раз, два. Один орнамент убираю в другую сторону. И задаю нашему орнаменту толщину. Пусть это будет 5 миллиметров сталь. Проверим, что все у нас в порядке. Вот здесь, посмотрите, у нас также нужно задать 5. И здесь вот 5. Отлично. Теперь я выбираю две группы. Расширение Flowify и Flowify. И после небольшой паузы
мы проецируем на... Вот так это выглядит. Отлично. Теперь я эту группу масштабирую -1 с коэффициентом. Размещаю ее здесь, но так, чтобы у нас вот на 180 получается. Разворачиваем. Так, елочка к елочке. Отлично. И раз. И указываем здесь 2. Заходим внутрь этой грани. Так, и поднимаем также на 5 миллиметров. Есть. Выбираем расширение Flowify. Есть. Отлично. Удаляю группу. Теперь, чтобы было все красиво и четко, нам необходимо сгладить, смягчить края. Кстати, прежде чем проецировать надо было, да, надо было убедиться, что мы все спроецировали. Этот кусочек, смотрите, остался не тронут, поэтому мы его тоже сейчас поднимаем и еще раз повторяем. Раз, расширение, Flowify, Flowify. Есть. Удаляем. Удаляем. Выбираем. Сглаживаем. Вот так. Вид скрытой геометрии. Итак, друзья, у нас две с вами фигуры. Вот они между собой. Можно, конечно, в идеале их разгруппировать и сделать так, чтобы они были сплошной группой, но на это потребуется огромное количество времени. Я думаю, что вы смысл поняли, что для этого есть Solid Inspector. Рекомендую просто скрыть вот эти края, чтобы они состыковались. То есть одна часть, то есть вот так, и во второй части. С нажатой клавишей Shift вы это просто скрываете. Вот, и теперь у вас этого стыка особо видно не будет. Теперь давайте с вами наведем красоту. Я включу в окне слои. Или, знаете, как просто объединю эти две фигуры, создать, хотя ладно, оставим. В окне слои мы включим слой, да, вот с нашим огнем. Вот, и окрасим цвет затенения с текстурами. Возьмем, пойдем в Google, выберем Metal Texture, цвет черный, да? Ну вот этот вот сгодится, исцарапанный материал, или может быть даже вот хороший. Правой клавишей сохранить изображение как на рабочий стол. Есть. Возвращаемся. Файл импорт буду импортировать как изображение. Есть. Так вот примерно, приблизительно оценю, как у меня будет выглядеть. Вот так вот достаточно. Разъединю, превращаю эту в грань с двумя текстурами. Попробую окрасить. Вот так. Угу. Воспользуюсь приложением Freda Tools. Так. Freda Tools. Ага. True Paint. И здесь раз, здесь два. Можно как-нибудь развернуть на 90, так, чтобы скрыть эти швы. Или просто выбрать другой способ. Вот так. Или проецирование вот так. Но только сгодится. Так, ну и на саму сферу. True Paint. Есть. Раз. Неважно как, главное, чтобы не было вот так.
так. Пусть будет как-нибудь вот так. Угу. Есть. И сделано аналогично на эту же сторону. Угу. Есть. А внутри окрасим. Угу. Немножко потемнее. Файл импорт. Указываем градиент. Разворачиваем. Вот так. Вот так. Разъединяем. И окрашиваем. Раз, два, три. И другую сторону. Раз, три. Итак, вот у нас получился камин. Удаляем все лишнее. Можно еще поработать над текстурой. Сделать ее какой-то более-менее... Угу. Вид тени. Внутренние грани не должны принимать тень. Поэтому выбираем эти внутренние грани. И в окне данные объекта так, не отбрасывать и не принимать. Это делаем с одной и со второй половинкой. Так, не отбрасывать и не принимать. Так, чтобы у нас как бы внутренности светились. Вот так выглядит теперь наш, друзья, камин. Угу. И можно какой-нибудь создать компонент. Создать компонент. Выбираем. Пусть у нас будут волки, тени. Ну, просто будет олень. Угу. Вот так вот. Настроили вид, выбрали все, создать компонент, задать оси компонента. Включаем каркас. Добираемся раз, два, три. Fireplace. Place. Компонент Globe тогда назовем. Fireplace. Создать. Делаем затенение с текстурами. Отлично, файл создать. Теперь сохраняем его на рабочий стол. Файл открыть. И поставим, сравним, как выглядит один и второй. Файл импорт. Указываем тип файла skp. Первый ставим, к примеру, раз. И файл импорт ставим второй, 2. Вот так. Так, окрашу вот эти края, которые у нас не окрашены. Так, чтобы... Угу. Угу. Посмотрите разницу.
Посмотрите, как тени играют на камне. Итак, мы рассмотрели с вами два способа. Один быстрый и один такой долгий, но зато правдоподобный с точки зрения геометрии, с точки зрения теней. И в проекте, конечно, будет намного ярче смотреться. Не забывайте, что в SketchUp можно стилизовать по-разному изображение. То есть, если мы, например, включим монохром, да, конечно, наш вариант намного будет интереснее смотреться. Или, например, стиль. Но здесь надо в стилях сейчас указать. Стиле редактировать цвет. Не везде одинаково. Вот так, например, да. И видите, тоже у нас получается интересный какой рисунок на черном фоне. Вот этот камин будет совсем не смотреться. Так, или же мы можем выбрать цвет фон неба, например, белый. Да, это тоже, посмотрите, внимание, очень красиво смотрится, когда вы используете вот такой вот стиль для работы. Друзья мои, ну на этом все. До новых встреч. Пока.